4-го Львів Аутсорсінг форум. Наша конференція присвячена досягненню сталого розвитку і будемо шукати відповіді на питання в чотирьох секціях, що ж робити для того, щоб постійно стало гарно розвиватися і розвивати свою аутсорсингову компанію. Мене звати Ростислав Чайка, я є засновником цього форуму. І хочу представити вам Павла Рязанова, який виступить з першою доповіддю про відкриття офісу в США. Павло, маркетинг-директор компанії QuarkSoft, дуже ініціативна людина, приїхав до нас з Донецької, Донецької області Краматорськ, і розкаже про свій власний досвід відкриття. офису в Сполучених Штатах Америки. Прошу, Павло. Доброе утро. я пытаюсь за 20 минут рассказать то, на что у меня ушло в плане ресерчинга где-то полугода. Вот. Uh, ну, во-первых, для того, чтобы понять, что такое представительство, я сразу объясню, что для меня представительство это не просто там, наемный человек, который на вас работает, это не просто там сделано физическое лицо, это действительно возможность для одного из а, сотрудников компании или нескольких сотрудников компании выйти на тот рынок, переехать туда а, на некоторое время представлять компанию. Потому что со многими коллегами, которые здесь сидят, мы общались, и, в общем-то, эффективность а, представителя, да, не нативного а, человека из украинского офиса, эффективность такого постановленного сотрудника очень минимальна если вы там физически не присутствуете. Поэтому э, ну, сразу для компании, которая здесь находится, скажу, что этот процесс для нас еще идет, да, но определенный результат уже есть. Э, что мы начали? Начали на самом деле это в 2010 году. Э, на тот момент у нас было 72 сотрудника. Мы полностью украинская компания, украинское руководство у нас. Uh, ну, были какие-то свои некоторые финансовые вещи, финансовые uh, накопления, которые мы, в принципе, решили вкладывать именно в открытие офиса. Ну и, конечно, единственное, что было, это было желание развиваться, желание что-то делать, желание идти дальше и работать с заказчиком уже напрямую, используя наших представителей в США. Uh, первое, что передо нами стало, это как же все-таки uh, вывести туда человека, своего сотрудника, собственного, который мог бы фактически развивать смотреть на людей, тренировать и так далее, общаться где-то с заказчиками. Вот. И фактически для того, чтобы выехать в США, мы сейчас говорим именно об этой стране, есть несколько вариантов. Есть H1B виза, есть L виза, есть виза E. В двух словах, H1B позволяет вам работать в течение ну, около 7 лет, вам дают открывать ее на 7 лет, и вы работаете на компанию. L1 виза – это внутрикорпоративный перевод, когда у вас есть украинская компания, и вы или уже американская компания, и вы оформляете перевод сотрудника между этими двумя юридическими единицами. И инвесторская виза тоже выдается на 7 лет. Фактически для вас вы должны будете там, сделать это неофициально, но примерно около полмиллиона долларов вложения для того, чтобы вложить, получить. Вот. Ну, в принципе, из этих двух есть позитивные и негативные. Вот я скажу негативно, почему мы выбрали именно L1. Потому что H1B вы работаете на кого-то, вы не можете там, анимация сотрудников и так далее. По e визе это было для нас слишком дорого. Мы выбрали Е. В принципе, это то, над чем мы работали и то, о чем я сегодня рассказывал. L1 виза — это, ну, как я сказал, внутрикорпоративный корпоративный перевод. Есть два варианта ее получения. Вы можете въехать в Америку по b 1 в 2 визе, у многих она есть, и при всех остальных юридических как бы, тонкостях, если они все были соблюдены, вы можете запросить там изменение статуса на L. Получить легальную возможность работать, зарабатывать и так далее. Единственная проблема, что если вы это делаете в США, то вы как бы не можете, вы можете выехать из США, но ехать обратно вы уже не сможете. Собственно говоря, это единственная проблема, почему, по которой мы выбрали то, том, что мы будем получать рейтинг в Украине. Хотя, в принципе, наверное, вот я вот сейчас уже где-то жалею, потому что наше американское консульство, оно не совсем такое правильное. Вот. Значит, поэтому, если вдруг у вас есть какой-то сотрудник, который готов на год без проблем выехать туда и не возвращаться, то, наверное, лучше наверное, попробовать через США это сделать. Но мы выбрали в Украине, поэтому я расскажу о, том, о тех тонкостях, которые мы получили. Так что же нужно для L1 для того, чтобы там начать работать? Вам нужна компания в Украине официально. Человек, который переезжает, должен соответствовать критерию, что он является топ-менеджером компании. Как минимум один из последних трех лет работал на эту компанию в качестве ну, одного из главных специалистов, да, управленцев, и нужна компания в США. В принципе, вот это главные критерии. Что дает l Ну, вы однозначно начинаете работать в США на свою собственную компанию. А, Есть L2. Вы можете, человек, который выезжает по 1 может получить L2 и выехать со всеми членами семьи. А, еще очень хороший момент, то есть если вы, ваша семья выезжает, то человек, который наверное, получает этот план, может потом запросить решение о трудоустройства. Если вы, это в принципе один из критериев, почему вы, мы выбрали визу L1, а, если ваше управление выезжает по визу L1A, то вы потом, после определенного времени, после продления этой, этой визы, вы можете а, запросить L1B для сотрудников, для других технологических сотрудников если вам нужны управленцы, плюс идите вашего project manager туда вывести, то, наверное, L1 лучше вариант. Ну и после первого продления L1 вы уже можете подавать на грин-карту и становиться в полным президентом уже США. Какие ограничения дает L1, которые нужно учитывать? L1 — это работа только на компании в США, которую вы создали. Вы не можете работать на другую юридическую единицу. Вы должны оставаться владельцем вы должны оставаться работать в, в украинской компании параллельно. Если вы открываете вашу первую визу L1 на новую компанию, которая существовала меньше одного года, то вам ее открывают сначала на год, потом после года вы должны ее продлять, и <coughs> вы продляете ее инкрементно по два года. Всего в сумме 7 лет. Если это уже компания больше одного года, да, есть какой-то оборот и сотрудники уже в ней, то он убивает первоначально на три года. И потом с двумя продлениями по два. Как только эти семь лет заканчиваются, вы фактически должны провести один год в, в США. Ну, собственно говоря, я не призывал вас эмигрировать, это больше как для того, чтобы наладить офис, сделать продажи, построить весь процесс, а потом вернуться назад и здесь уже счастливо домой мужик. А, в принципе, если, ну, как, как там уже карта ляжет с кем как она у вас получится, это тоже отдельно а, вот, как я сказал, нужна компания в США, нужна компания в Украине, ну, с украинским законодательством, потому что все плюс-минус знакомы, у есть компании. А с американским здесь, опять же, есть две формы собственности. Вам нужно будет выбирать LLC, аналог нашего ООО, и Corporation. А, для того, значит, в LLC там такая ситуация, что все ваши налогообложения идет персонализированно, то есть нет отдельно много компаний, где-то отдельно много человек, это все как бы рассматривается как единая цена, целая. Но для этого у вас должен быть э, уже Social Security number в вами, то есть уже должны иметь право фактически на работу там. Э, поэтому если у вас пока этого нет, то корпорация в данном случае лучше уряд. Э, то есть э, если вы хотите сделать это вам нужно находить какого-то резидента, э, который войдет в эту компанию и сделает все это. Если нет, если вы хотите остаться только украинскими собственниками, то вам надо делать это через корпорацию, как мы, в общем-то, и сделали. Когда вы открываете корпорацию, от вас потребуют, в принципе, достаточно мало информации. Вы должны будете назвать компанию. Лучше всего это сделать по аналогии с украинской компанией. Можно добавить там название USA и так далее. Но совпадение должно... Вам нужно будет предоставить информацию о владельцах, паспорт и так далее, все эти дела. Вот, и вам нужно очень четко подойти к штату в регистрации. Ну, Сами знаете, законодательство Америки разделяется на глобальный налог, государственный налог и налог в штатах, поэтому нужно очень четко продумать, с ну, как бы Мы обращались в общем к адвокатам, и они нам подсказали, что лучше всего на данный момент сделать внимание, потому что это проще, меньше генерировать с и так далее. Там очень сложно, если вы зарегистрируетесь в Неваде, делаете бизнес в Калифорнии, там отдельно то, что вашим инкам в Калифорнии отдельно облагается. То есть, ну, опять же, это кухня налоговиков, как бы я не буду здесь особо много останавливаться. Вот, вот. вот эта информация нужна для того, чтобы зарегистрировать у вас компанию. Что вы должны заплатить при этом? Пошли на секретарю штата, услуги регистрационного агента, то есть человек, эм, компания или человек, который будет в случае чего представлять, интересы интерес вашей компании, и лицензия штата. Это только сугубо для Невады, какой-то, я уже не помню, там, стандартный фиксер прайс, где-то порядка где 150 долларов. Вот. Ну, то есть достаточно, в принципе, дешево, да? небольшие деньги. Но. Вы подаете эти документы, желательно, чтобы за вас куда адвокат это сделал, запомнил правильно все. На выходе вы должны получить свидетельство и регистрацию вашей компании. Это такая большая книжка, там полностью есть устав, акции и да, так далее. То есть ну то есть там достаточно, достаточно много всяких бумажек, да. Здесь очень четко нужно понять, что вы должны достаточно плотно работать с, с этими бумагами, заполнять обязательно корпоративные митинги и так да, далее. То есть к этому очень, ну, на это очень жестко смотрит потом посольство, чтобы это не было просто фейковая папка, которая практически лежит и никакой операционной деятельности нет. Ну и фактически, вот, когда вы регистрируете компанию, посмотрите, чтобы вы обязательно были в штате зарегистрированы, были владельцы в списке офицеров компании. Потому что иногда, если вы обращаетесь к третьим сторонам, да, кто регистрирует за вас это нет, то просто не делают. То есть на это надо очень четко обращать внимание. Как начать фактически работу? предположим, вы уже открыли компанию, вы не резиденты США, и вам нужно для того, чтобы вести там бизнес, чтобы получать деньги, вам нужно открыть там банковский счет, и вам, соответственно, нужно будет налоги. В принципе, открывается идентификационный номера в любом банке. Вы приходите, говорите, вот у меня компания, вот э, я хочу сделать запрос получить идентификационный номер. Мне это заняло порядка 10 минут, пока я, там сотрудник банка позвонил на налоговую, зарегистрировал, э, ему писали документы. Вот, и дальше фактически вы можете открывать юридический счет на эту компанию в американском банке. Насколько я понимаю, что это не личный счет, есть никакого налогового законодательства вы не нарушаете, то есть это счет американской корпорации, американской банки. То, что вы там одни из руководителей, это... Абсолютно нормально. В нашем случае мы выбрали, счета в двух банках, Volkswagen и Silicon Valley Bank. Значит, с Silicon Valley Bank все достаточно прозрачно и просто, Туда очень сложно попасть, там только по референсам уже текущих клиентов, такой закрытый банк на самом деле, но он позволяет хорошие условия по онлайн-банкингу и так далее. В Wells Fargo, допустим, бывают ситуации, если вы делаете потом мониторинг через ваши украинские IP-адреса, они могут просто закрыть, ну, аккаунт заблокировать для секьюрности. То есть, ну, если вы это делаете, мы делаем, делаем через прокси. Вот, инфляции. Поэтому на ну, это тоже нужно обратить внимание, чтобы вам было удобно, и не надо было звонить каждый раз в американский банк и пытаться объясняться, что вы действительно в Украине. Что, если у вас есть компания, открыт налоговый счет, открыт банк, и вы уже, в принципе, готовы заключать контракты с использованием американского юридического лица, вы начинаете прокачивать деньги, да? вступает в ваш американский банк. Вы должны в конце каждого года, до 1 апреля, подавать налоговую отчетность. Вы должны каждый год продлять регистрационного агента. Ну, то есть, фактически, там идет лицензия этой компании по годовой. То есть, тоже каждый год мы платим лицензию, в штате Нивана. И лицензия продляется только тогда, вы имеете право вообще заниматься этой деятельностью. Вот теперь самое сложное, то, что в принципе заняло полгода, это сбор всяких бумаг для того, чтобы вывести человека туда. А, а, ну, компании, которые вот, э, американская и украинская, они должны быть вот. Особенность компании доказывается, может быть доказана через несколько всяких вещей. Это может быть юридическая дочерняя компания. То есть вы можете сделать так, что американская компания владеет больше 50% Нет, владеет больше 50% украинской компании, да? то есть фактически юридическое лицо вступает. Вы можете сделать э, аффилированную компанию, это когда просто равенство долей между учредителями украинской и американской компании. Ну, там допускается некоторое отклонение, но фактически миграционные адвокаты рекомендуют делать полное соответствие. И, соответственно, вам нужно показать взаимоотношения. То есть должно быть не просто поступление насчет американской компании, но еще какие-то транзакции, какие-то контракты между американским юридическим лицом и украинским юридическим лицом. Это фактически банковские переводы, действительно контракты, акты выполнения работ и так далее. Вот. В принципе, вот почему полгода? Потому что мы накапливали достаточно большой опыт, чтобы мы могли потом посольство подать не пустую корпорацию американскую, а фактически показать полный цикл о том, что мы там принимаем заказы, потом американская компания входит сюда, в Украину, и практически идет рабочий процесс. А, что нужно показать о человеке, который туда уезжает? Вы должны четко сказать, что он будет занимать там управляющую позицию. Фактически управляющая позиция не просто какой-то там менеджер, а менеджер над менеджером. два уровня иерархии. Вы должны будете четко написать, что в вашей американской компании тот человек, который переходит, он будет управлять информацией. Для чего это сделано? Для того, чтобы э, ну, американцы очень любят, когда вы решаете проблему э, нет да, То есть э, вы нанимаете американских сотрудников, и, соответственно, чтобы управленец управлял управленцами, у вас должно быть хотя бы 5 человек в штате. Если вы открываете новый офис, то в принципе вы можете сказать, что вы идете туда на больше, чтобы помогать людей. Как мы, в общем-то, и делаем. Вот, э, Фактически вы должны показать полностью ваш план для новой компании, ваш план операционной деятельности. У нас где-то бизнес-план 15 страниц, там какие-то плюс-минус цифры, которые вы ожидаете, там расходы и так далее, и так далее. Но что вы будете тратить деньги, сколько сотрудников вы планируете нанять, ну где-то такие вещи. Ну и фактически вы должны будете написать им какие показатели вы ожидаете после первого года операции. Получить этот сложно, ходить еще сложнее, поэтому лучше написать как бы меньше, но то, что вы видите, да, действительно перспективно. Потому что потом будет сравнение тех показателей, которые вы первоначально делали, и то, что вы получили через год. Фактически при продлении очень много смотрит на то, сколько человек будет это устроить. Ну, как бы официально нет никаких данных, ну, э, требований, но как, бы, как минимум 5. Вот на что надо выходить. Что нужно показать о компании США, когда вы подаете всю эту папку с бумагами? У вас должны быть какие-то контакты с компанией США, используя юридическое ваше представительство американское. У вас должно быть количество денег достаточно для того, чтобы содержать человека, которого вы переводите в Америку, где-то полгода. То это пол где-то по их меркам, то есть суммы тоже не, не, не но это где-то 30-50 тысяч долларов на счете американского банка должно Естественно, должна быть какая-то операционная деятельность минимальная. Вот. Желательно, если уже какой-то сотрудник США официально кто был устроен, это тоже вот, приветствуется. И должна быть, должен быть договор о варианте офиса. Ну, Где-то чтобы они знали, что вы серьезными намерениями приезжать в Америку. А, что нужно показать о компании в Украине? Ну Все ваши вот, официальные э, регистрационные документы, да, полностью структуру компании показать, на каком уровне находится человек, который переезжает в Америку. А, действительно, то есть никакого СПД там не, не может быть. То есть там реально люди должны работать на вас, как наемные сотрудники. А, полностью информация про офис, включая фотографии офиса, маркетинговые материалы, в общем, там столько бумажек, что счета, копии телефонных переговоров, ну, в общем, чем больше бумажек, тем лучше. Вот фактически там, когда мы уже подавали, чтобы была порядка 200 листов по украинской, по американской компании вот, в принципе, когда у вас есть этот весь материал да, примерный процесс следует где-то так вы открываете компанию в США вы идете в банк, получаете идентификационный номер для юридического лица вы открываете банковский счет, начинаете операционную деятельность потом начинаете готовить контракты между американской и украинской компанией. Ждете порядка где-то полгода. Это просто моя рекомендация. Потом э, собираете все эти документы, которые я назвал по американской и украинской компании. Потом уже нужно обращаться к иммиграционному адвокату, который заполняет полностью бумаги и передает в американское иммиграционное консульство. Американское иммиграционное консульство должно выдать вам фактически бумагу о том, что мы ну, не против, что вы приедете и будете работать в США. Как только вы это сделали, <coughs> тогда вы э, уже используя эту бумажку, можете идти в украинское консульство и пытаться фактически получить вашу рабочую один визу. Если у вас визу вы получаете, то у вас как бы, все хорошо, вы можете завтра уезжать в Америку и делать там бизнес. Я поставил звездочку насчет консульства, потому что это проблема, с которой мы столкнулись. Консульство затребовало у нас полный список пакет документов, которые мы пересылали в мире. Физически, получается, нам нужно было их туда забрать сюда и с этими документами вести. Вот, вот, не натыкайтесь на наши ошибки, мы не дали вовремя, ну, то есть мы не знали, что официальное консульство этого не требует, но по большому счету казалось, что это лучше сделать, да? лучше переб... оттуда переслать документы и прийти уже в консульство. Вот. Ну, где-то вот такой вот процесс по расходам примерно, которые у нас были. Ну, там, с перелетом а, туда, чтобы там прийти в банк, посмотреть, на ну, что сотрудников. есть банки, которые как бы вам открывают счет, такой тоже есть, ну, как бы, конечно, лучше всего уже прийти туда на место. Это меньше проблем. Вот, где-то 3000 долларов, визовые услуги нам вышли где-то 7000. Ну и фактически, когда я делаю расчет, сколько нужно человеку, чтобы там жить, я где-то примерно в Сан-Франциско Бэй это порядка 6 тысяч долларов в месяц человеку надо платить. Ну, люди жить как бы, нормально, не шаговать, как бы, ну, для начала вполне неплохо. То есть, в принципе, как по мне, так это достаточно как бы, нормально. Вот, надо просто пытаться пробовать, делать, анализировать, стараться. Ну, ну где-то, наверное, все. Не знаю, да? Так, еще у нас есть план для питания. Еще кто-то хочет задать питание. Прошу микрофон. Халяпин, Фиев, э, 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 скажите, 5 человек на То есть через год компания должна быть 5 человек. Какого уровня расходы это предполагает? Смотрите, как бы, да, это действительно проблема, потому что на человека человек на эти достаточно непросто. Но в разных то есть это не должен быть специалистом конкретного штата. В разных штатах зарплаты разные. Есть люди там, в Техасе, которые получают 60 тысяч в год. То есть фактически вы можете нанять специалистов Техасов, там где расходы поменьше. Вот. А, опять же, нет никакого регламента, сколько человек надо нанять. Если у вас будет три, ну, возможно, вам дадут. Ну, главное показать, что вы действительно там, планируете дальше развиваться. То есть 5 это я так сказал как бы для себя, потому что для себя так отменил. Если мы говорим о зарплатах там, Силиконовой долины, то там человек где-то 24 года... Э, ну, там какой какой опыт у него может быть есть, так где-то вот у него есть ставка где-то порядка 5 тысяч долларов в месяц, то есть можно найти за 5 тысяч долларов в месяц, плюс какой-то там процент по продажам. Вот это примерно те цифры, которыми я оперирую. Нужно понять, что зарплата человека это еще сверху добавьте плюс 30%, начисления в всякие фонды, потому что для меня это только сейчас открылось, всякие страховки и так далее, то есть его зарплата плюс 30%, вот это ваши реальные расходы на этого человека. Ну, можно там сделать, так сделать, как я планирую сделать сначала, нанять человека на контракт, uh -huh. то есть не э, неофициально туда устраивать, а уже, скажем так, до когда нужно будет сделать продление, где-то за 4 месяца до продления вы его берете в штат, и тогда уже фактически уже должны иметь возможность платить ему на 30% больше. Ну, я, так а сколько у вас уже офис там? Да ну как, мне не дали что-то мне <связь> передали ее на административный ревью, все это еще в процессе, юридически мы уже где-то полтора года там работаем. Мы сейчас ищем юридических партнеров в Украине, которые смогут на наше юридическое лицо взять еще себе продажника. Вот, ну то есть как бы мы готовы взять двух продажников на свою компанию. Еще три нам надо где-то найти, поэтому ищем партнеров там, да. И какие текущие расходы, последний вопрос, какие текущие расходы вот сейчас по этой американской компании? Ага, там фактически, то есть как только вы заплатили лицензию и все такое, то есть вам это да, фактически не стоит ничего вообще. По большому счету вы подаете налоговую декларацию раз в год. Ага. А, наши расходы, то есть у нас там есть какой человек, операционист, который там это ведет, там подписывается на здоровье, а еще там, в случае чего прикроет нас, то есть мы там платим 150 долларов в месяц. То есть, ну, как бы это вполне нормально. Я хочу узнать, вы вначале вы поговорили, что не рассматривали на американцев, точнее сотрудников А почему эти были какие Ну, основная проблема, если вы... То есть вы можете нанять человека там, да, еще до того, как вы выехали, и фактически это то, чем мы сейчас стараемся заняться. Но, как по мне, для того, чтобы это было более эффективно, вы должны прийти туда, нанять толкового человека, мониторить, чтобы он работал нормально, качественно, иначе удаленно это очень трудно сделать. Ну, это опять же просто, ну, не знаю, все те, те ребята, которые уже пробовали, это не только в Америке, а и в других странах, и в Москве, и в Дюке, и так далее. То есть отдача ну, не такая, как от него ожидается. Именно поэтому как бы, я не хотел тратить деньги, ну, платить кому-то там, удаленно, мне хотелось самому туда поехать, была возможность. Я надеюсь, получится у нас. Вот, а, и уже там, потом уже нанимать. Ну, вот, то есть, ну, если вы наймете 5 человек, до того, как вы подойдете на летин, я вам буду аплодировать столько. Ну, как бы, когда вы уже приедете, и скажите, ребята, у меня там 5 человек уже сидят, а я хочу там 10. То, что вы получите на летин, это, ну, как бы, наверное, уже... Я ехал, у меня было там 80% дадут, 20% не дадут. У вас будет 99%, что дадут, а не дадут. Вот этот один тоже зараза, надо ну, ну, То есть есть, да, ребята здесь могут рассказать. Так, у меня есть вопрос, Виктор, Ирландовский компании Бонадел. Смотрите, вы разбирались с американскими налогами и какие налоговые риски есть при содержании компании? Ну, как да, вам сказать? Давайте жить откровенно. У вас вы поступок, ну, как бы, налоговые, то есть обязательно налоги надо платить, да? Я не налоговик, фактически, там, мы всегда будем, мы всегда нанимаем налоговика, который там сертифицирует, человека налога, он вам сделает так. У нас, допустим, после первого года работы у нас был, по-моему, минус, что-то там, порядка, наверное, полторы тысячи долларов. Ну, то есть он так да, как-то все посчитал, все вроде хорошо. Но фактически, как бы, давайте не кривить душу, да, есть, есть другие зоны, куда можно из Америки вывести деньги, и фактически, то есть вы делаете договор с какой-то там республикой, чего-то там, Доминиканой или там еще такие, то да, выводите деньги туда, а да, дальше по стандартной схеме. То есть, как бы, представьте себе, что ваше юридическое лицо в Америке это тоже ваш клиент, который вам сейчас как-то платит деньги. Все. Ну, можно, да? Как увидеть эту ситуацию. Но вообще налоги, то есть там, там 35% государственный налог, и в каждом штате свой. В Калифорния 9,78, если я не ошибаюсь. Ну, то есть там, там уже выигрывается. Не, не важно 0% налога. Но если я в Неваде работаю, а если я еще какой-то инкам с Калифорнии имею, там тоже, ну, у меня получается для этой суммы работают калифорнийские налоги. Ну, там очень сложно, честно говоря. Еще есть час на одно запитание. Кто хотел бы? А какие есть там <реком> варианты? Ну, какие-то... Какие бывают с американскими банками Все всю? знаю, просто инцидентов когда они есть. И как вам удается их обходить, находить здесь? различают там, которые идут там, не знаю, все транзакции, вам приходит банк, который, например, вот делают транзакции, которые выходят со штатом в Украине или еще год. Ну, вот, смотрите, как бы ну, фактически вы такой же клиент для них, как и сам у нас. То есть у нас есть волосфанг аккаунт, который мы используем для операций, для платы там, счетов и так далее. Да? И есть у нас СВБ, который интернациональный банк, фактически. Там, где их блокировок нет, вы заходите, вы спокойно переводите вайм, все такое, все, ваши операции, вы можете делать спокойно, находясь в Украине, не боясь ничего. Ну, у вас есть там представитель, если вдруг что, чтобы он пришел и разговаривал с вами? Я думаю, что в СВБ, в СВБ а, вы можете позвонить, и вам решат все ваши проблемы, даже если вы в Украине. В Братсфарго, они там более такие секьюрные, такой, более такой банк, солидный, может быть, серьезный. И вот тот человек, которому платит 750 долларов в месяц, в случае чего он нас постартует, сходит, посмотрит, есть он сделает. Ну опять а же, это как бы не мас это, то есть если у вас получится открыть в своем банке, столько уже полтора года, никаких проблем, вообще никаких, нет камень, никак, никак, все отлично. Давайте подякуем по блогу уже на сейчас.